Итак, всем привет. Добрый день всем и добро пожаловать на NASDAQ. Я Джефф Томас, глобальный руководитель по листингу и директор по доходам. Сегодня мы собрались здесь, чтобы отметить знаменательное событие – десятилетие Ethereum. За последнее десятилетие Ethereum стал одной из самых влиятельных инноваций в цифровом мире. NASDAQ стремится поддерживать развитие экосистемы цифровых активов, способствуя укреплению устойчивости и честности на рынке. Когда Ethereum был запущен, мир только начинал осознавать потенциал децентрализованных технологий. Спустя 10 лет Ethereum стал основой крупнейшей открытой финансовой экосистемы в мире, в которой все активнее участвуют как традиционные институты, так и обычные пользователи. Ethereum больше не является экспериментом. Он стал новой основой цифрового доверия, обеспечивая более безопасную и инклюзивную глобальную экономику. 10 лет назад Джо Любин познакомился с Виталиком Бутериным, канадским программистом, писателем и основателем Ethereum. Джо присоединился к проекту Ethereum в качестве соучредителя и впоследствии основал ConsenSys, которая сыграла ключевую роль в создании экосистемы, обеспечивающей работу Ethereum сегодня. Десятилетие Ethereum – это свидетельство того, какого прогресса удалось достичь, и той важной роли, которую сыграли Джо и многие другие на этом пути. А теперь, пожалуйста, присоединяйтесь ко мне и поприветствуйте Джо Любина, соучредителя Ethereum, генерального директора ConsenSys и председателя SharpLink, а также Дэна Крейтфейста для дальнейших выступлений. Всем привет. Спасибо, что пришли сегодня. Сегодня мы отмечаем десятилетие генезис блока Ethereum и десятилетие бесперебойной работы, даже несмотря на мощные атаки и крупные обновления протокола. С 2015 года Ethereum постоянно эволюционирует, становится антикрихким и зрелым, чтобы воплотить свое предназначение – служить децентрализованной основой доверия для стремительно развивающегося цифрового мира. Эта 10-я годовщина совпадает с нашим моментом зажигания, когда мы выходим на уровень широкой массовой известности. Мы становимся темой номер 1 на Уолл-стрит. И когда Уолл-стрит, глобальные финансовые институты и предприятия начинают использовать разнообразные решения на Ethereum, за ними вскоре последует и массовый потребительский рынок. Символизм празднования 10-й годовщины Ethereum звоном колокола закрытия биржи NASDAQ глубок, поскольку это знаменует собой завершение первой главы Ethereum и открытие следующей. Наступил переломный момент, и массовое внедрение набирает обороты. Танкред? Спасибо, Джозеф. Отмечая первые 10 лет существования Ethereum, мы празднуем доказательство того, что децентрализованная финансовая система не просто возможна, она работает. Мы показали миру, что любой человек, где бы он ни находился, может участвовать на равных условиях. То, что начиналось как эксперимент, теперь становится мейнстримом. Стейблкоины процветают в регионах с ограниченным доступом к финансовым услугам. DeFi открыл доступ к открытому, не требующему разрешения трейдингу, заимствованию и кредитованию. И этот процесс ускоряется по мере того, как реальные активы переносятся на блокчейн. DeFi, IT как актив, дает каждому долю в этом будущем, и с появлением ETF и принятием со стороны казначейств он теперь находит свое место и в традиционных финансах. С днем рождения Ethereum с десятилетием. За следующее десятилетие совместного созидания. Ура! Отличная работа! Джо и Танкред, для меня большая честь вручить вам хрустальный колокол закрытия торгов. Спасибо. Вот, держите. Поздравляю с десятилетием.